Смотрите новости на БТБ. Здравствуйте! До трех лет лишения свободы с последующим запретом занимать определенные должности. Такое наказание предусмотрено за подкуп избирателей в законе об усилении ответственности за нарушение избирательных прав граждан. Его подписал президент Украины Петр Порошенко. В документе предусмотрено наказание и для избирателей, которые продают свои голоса. Им грозит штраф от 100 до 300 необлагаемых минимумов, а также срок до двух лет или исправительной работы на протяжении такого же периода. Кроме этого, до трех лет увеличили срок заключения за препятствование в осуществлении избирательного права граждан, а также за противодействие работе участников избирательного процесса, членов избиркомов или наблюдателей. Попытки повлиять на избирательный процесс должностными лицами разного уровня также являются тяжелым преступлением. За это предусмотрено наказание до 7 лет лишения свободы. Верховная Рада сегодня рассмотрит законы, касающиеся предстоящих выборов парламента. Они предусматривают усиление охраны бюллетеней, избирательной документации, участков, а также дают возможность проголосовать военнослужащим в зоне АТО. С нами на связи наш корреспондент Оксана прыжка Оксана, доброе утро. Приступили ли депутаты к рассмотрению этих законопроектов? Но сразу хочу сказать, что не успел открыть очередное заседание парламента в 10 часов. Спикер Верховной Рады Александр Турчинов объявил получасовой перерыв в связи с тем, что в зале не было зарегистрировано нужного количества депутатов. Всего 223 вместо 226 необходимых для голосования за законопроекты. Ну и таким образом спикер дал время для сбора необходимого количества парламентариев. Сейчас возобновилось заседание Верховной Рады но, насколько я понимаю, в зале опять отсутствуют коммунисты и регионалы. Каково точное их количество депутатов, пока не могу сказать. Коммунистов же и регионалам обвиняют коллеги в том, что они не хотят голосовать, просто саботируют голосование за внесенные сегодня в повестку дня законопроекты. Среди них несколько важных, в том числе касающие изменений в избирательное законодательство, которое дает право военнослужащим в зоне АТО голосовать Помимо того, законопроект о, о внутренне перемещенных лицах, речь идет о беженцах, о предоставлении статуса беженцев из Крыма и восточных регионах, предоставлении им социальных выплат и жилья. Под этот законопроект правительство дополнительно должно выделить необходимый бюджет. Помимо того, также в порядке, в порядке дня сегодняшнего заседания законопроект, который предусматривает запрет российских сериалов прославляющих деятельность российских спецслужб. По мнению авторов законопроекта, пришло время уже прославлять и надо забивать эфир, вносить в телевизионный эфир украинский продукт, прославляющих украинскую армию, украинских героев. Что же касается обстановки у Верховной Рады, то сегодня парламент, после после прошедшего голосования, когда, которое, напомню, закончилось э, боем окон на фасаде парламента, а также арестом, не, арестом нескольких десятков активистов, то сегодня здание парламента охраняет тройное кольцо милиции, всего где-то около 300 милиционеров. Помимо того, под зданием Верховной Рады собралась около сотни бойцов батальона Киев-1, которые как раз требуют принять закон, который э, дает им право и их собратьям голосовать в зоне АТО. Что же касается анонсированного 10 тысячного митинга, то ну, мы его не видим. Я лично не видела, видела несколько десятков лиц гражданских, которые вот сейчас рассредоточены по парку возле Верховной Рады. Вот у меня пока все. Спасибо, Оксана. Наш корреспондент Оксана Прыжка остается следить за работой парламентариев. Ну но... а мы продолжаем наш выпуск. Глава Луганской облгосадминистрации Геннадий Москаль предлагает перенести выборы в 104-м округе с центром в Артемовском районе города. Проводить голосование там невозможно, так как нет гарантии безопасности для избирателей и кандидатов депутаты. Москаль обратился в ЦИК с просьбой провести голосование в этом одномандатном округе после завершения АТО. Украинский флаг еще над одним населенным пунктом Донбасса. Его водрузили в селе Крымское Новоайдаровского района. Как сообщает Луганская облгосадминистрация, в минувшую субботу подразделения вооруженных сил и милиции вошли в Крымское без единого выстрела. Это последнее село Новоайдаровского района из перечня населенных пунктов, которые по постановлению Верховной Рады были переподчинены из одного района в другой. Через несколько дней казначейство разблокирует финансирование. Но тем временем Луганский национальный университет восстановил контроль над счетами. Сотрудники и студенты начали получать зарплату, стипендию и социальные пособия. Уже выданы средства за сентябрь, на очереди выплаты за июль и август. Получили деньги не все, а только те, кто продолжает работать в эвакуированном в Старобельск ВУЗе. А на подконтрольных боевиках, боевикам территориях не хватает продуктов, а те, которые можно купить, резко подорожали. Дефицит спровоцирован деятельностью так называемой ЛНР. Об этом сообщают в Луганской облгосадминистрации. Организовать централизованную доставку товара в область невозможно. К тому же бандиты грабят существующие торговые точки. В результате килограмм свинины в Луганске стоит 100 гривен, сахар и гречка до 14. Килограмм картофеля продают по 10 гривен, а морков и лук в пределах 6 гривен. Цитрусовый можно купить по 10 гривен за один апельсин или лимон. Сила антитеррористической операции вытесили боевиков также из района села Смело Луганской области. Как сообщают в пресс-центре АТО, в течение суток боевики потеряли до 14 человек личного состава, танк, самоходную артиллерийскую установку и миномет. Также в штабе сообщают о том, что в ночь на понедельник боевики продолжали обстрел украинских позиций и населенных пунктов, находящихся под контролем украинских военнослужащих. По данным группы информационного сопротивления за последние сутки террористы совершили более 60 обстрелов. Позиций. Редактор субтитров в то же время неподконтрольное вооруженное формирование ведут огонь по нашим позициям, используя при этом минометы и реактивные системы залпового огня БМ-21 «Град». В ответ подразделения огневой поддержки силы то наносят точечные огневые удары по позициям боевиков. В течение дня боевики обстреляли наши позиции, расположенные в районе населенных пунктов Дебальцева, Никишина, Авдеевка и Трехизбенка. Ситуация в районе Донецкого аэропорта и Мариуполя. Уполя находится под контролем сил антитеррористической операции. Шесть мирных жителей получили осколочные ранения в результате военных действий в Донецке за минувшие сутки. Всю ночь во многих районах города раздавались одиночные артиллерийские залпы, сообщают горсовете. До полуночи военные действия велись в Петровском и Киевском районах. В результате попадания снарядов разрушены частный дом и трансформаторная подстанция в Петровском районе. В Киевском районе полностью уничтожен частный дом. Пострадали несколько жилых зданий и складских помещений. Сейчас в северной части города слышны звуки взрывов и выстрелов из крупнокалиберных орудий. Тем временем террористы и российские войска продолжают накапливать силы в районе Дебальцева Донецкой области. Об этом сообщает координатор группы информационного сопротивления Дмитрий Тымчук. По его данным, в полосе горловка Никишина состав бандформирований превысил 3000 человек. Сюда же переброшено около двух третей все бронетехники и артиллерии, имеющихся в распоряжении ДНР. По данным информационного сопротивления, в Луганской области подходит к концу ротация в подразделениях российских войск. Завершается восстановление боеспособности Местных банк террористов в районе станицы Луганска российские специалисты передают технику боевикам. 4360 российских военных погибли на территории Украины за время конфликта на Донбассе. Такие данные приводит российская правозащитница и основательница интернет-проекта «Груз-200» из Украины в Россию Елена Васильева. По ее словам, цифры, которыми она оперирует, получены от российских солдат, которые принимали участие в боях на Донбассе. Для россиян боевые действия в Украине подаются как, подаются как учения под Ростовом. Правозащитница подсчитала примерные потери в различных войсках Федерации, так более больше всех, свыше 850 погибших, в 45-м отдельном полку спецназа ВДВ. По словам Васильева, Минобороны России уже признала потерю 900 военных. Ну а Швеция заявила, что обнаружила в своих водах иностранную подводную лодку. Субмарина якобы передает сигнал СОС на канале, который используется российскими военными в экстренных ситуациях. Приемник радиосообщений расположен в Калининграде. Официально Швеция не раскрывает подробности операции по поиску иностранной субмарины. Однако очевидцы сообщают, что в район стокгольмского архипелага стягиваются шведские военные и техника. Минобороны же Российской Федерации отрицают нештатные ситуации с российскими субмаринами. В Мариуполе состоялся патриотический автопробег. Его главный лозунг «Мариуполь – это Украина». В акции приняли участие около 200 автомобилей, украшенных цветами и желто-голубыми флагами. Автопробег состоялся в поддержку волонтерского движения. Собранные деньги организаторы пообещали передать в больницах, где лечатся раненые зоны АТО. Как известно, ситуация в Мариуполе остается напряженной. Накануне боевики террористической ДНР заявили о планах отбить город у украинской власти. Этот автопробег как посыл к нашему городу помогать военным и понимать, что они стоят на защите нашего города, наших детей, наших жизней. Вольные казаки мы никогда не будем крепостными, в совок не хотим возвращаться, поэтому будем отстаивать свою, свою Украину. Спасибо, что вы с БТБ. Оставайтесь на нашем канале и далее. До встречи.